Здравствуйте. Хотела отремонтировать очки. Можно сделать ремонт? Да, мы можем отремонтировать. Это будет стоить 15 тысяч, лазерная пайка. Ага, понятно. А мне можно сделать не лазерную пайку? Я хочу ремонт сделать вот, как у вас. Ну да, конечно, можно. О, классно, ничего себе. Точно как у вас. Это точно бесплатно? Бесплатно. Все, спасибо.